Просто посеред білого дня, близько 15-ї години, під сьомим навчальним корпусом КПІ, перерізавши собі горло, 28-річний чоловік намагався покінчити життя самогубством. Співробітнику КПІ вдалося вибити у духа ніж. Після чого дві студентки намагалися зупинити кровотечу до приїзду швидкої. Ви що, що тут було? Хлопці інформації поки що ноль, встановлюємо всі обставини, події, все, поки що все. Хлопець вскрив собі шию через погане життя, напевно, більше нічого. А звідки ви дізналися про це? Через інтернет. Ну, так, із чату, флуд, копи, дискас писали, почали писати, що парень вскрив собі шию возле 7-го корпуса, із-за того, що він вважав, що він тупой. Ну, я дізнався про цей інцидент, що це не студент КПІ, йому 28 років. Ну і, скоріш за все, це якась хвора людина, бо кидалася на охорону чи щось таке. Ну, говорять, що з ножем бігав так. Ну, Намагався зробити суїцид і ходив з ножем ну, тут по території. Я была в пристройке седьмого корпуса, когда я увидела, что очень много людей столпилось возле окон, смеялись, тыкали в окна и что-то обсуждали, но я подошла, спросила, что произошло. И мне весело ребята ответили, что чувак вскрывается. Ну, я увидела эту картину прямо здесь в углу, и я выбежала прямо сюда. Что меня первое поразило, это кроме девочки с розовыми волосами, которая стояла возле него и пыталась его успокоить, больше никого не было. Сотрудники КПИ, которые ну, вот тут просто стояли, они ничего не делали, даже когда мы просили выбить у него из рук нож, э, они тоже ничего не делали и... Ну, потом прибежали парни какие-то, я, честно говоря, ни имен, ничего не помню, но прибежали какие-то парни и начали, ну, просто кричать на сотрудников, что выбейте, пожалуйста, у него нож, повалите его на землю, потому что этот чувак, он, он был весь с ног до головы в крови, все было в крови, девочка была в крови, он приседал, он стимулировал себе шею, он кричал, и он говорил, что вы меня не спасете, я... Э Типа, я готовился, я хочу умереть. Ну, мы, эта девочка и я, мы пытались его спросить, почему, что такое, давай, может, как-то, ну, давай не так радикально попробуем что-то сделать. Он говорит, я тупой, не надо, я готовился, вы меня, не, вы со мной ничего не сделаете. Ну, потом его повалили на пол, держали, девочка держала, я держала. Как, ну, я уже не помню, кто еще держал, он постоянно вырывался. У него было две открытых раны на шее вдоль мы начали говорить, что приедет скорая, типа, все нормально. Он начал говорить, что скажите скорой, чтобы она мне дала какие-то там морфии, что-то он еще называл. Он читал очень наш». Потом, ну, мы постоянно спрашивали, где скорая. И никто не мог ответить, где скорая, но все фоткали, пацанов рядом не было. Причем прибежали только два каких-то пацана с полотенцем. Они начали просто говорить, что делать, потому что мы были в таком шоке, мы не понимали, как ему просто помочь. Он откидывает голову, вода Кровь хлыщет. И, короче говоря, ну потом и скорая приехала, и полиция приехала. Она его не сразу погрузила, потому что он отбивался. Сначала приехала медсестра. Ну, сначала медсестра перевязала ему горло, потому что пацаны, которые ну, прибежали, они при, принесли бинты, перекись. Мы пытались как-то сами. Мы его кофтой. И рану прижимали вот да, ну обмотали ему шею типа рану прикрыли я не знаю какая-то доска была желтая его повязали на эту доску отнесли он отбивался он кричал что не говорите родителям ну потом мы уже только додумались посмотреть его документы э, много кто фотографировал много кто снимал но никаких действий не предпринималось да э, ну есть, я не знаю, там фотки очевидцев есть, в чатике скидывали. Ну, как можно увидеть, кроме двух девочек, никого не было вообще возле этого чувака. Вот это больше всего меня поразило. Вот в стороне вообще стояли сотрудники КПИ. Одна женщина говорила, что, ой, у меня нет денег набрать. Нет денег набрать, дай тряпки, дай, ну что-то помочь, как-то побеги, вызови скорую. Ну, короче, меня очень больше всего меня убило в этой ситуации то, что никто ничего не делал, кроме отдельных ребят, которые потом прибегали там с подручными средствами. Ну, это по сравнению с тем количеством людей, которые просто стояли, зырили и ничего не делали. Это, это очень странно было. Ну, вот. Перед тим як здійснити суїцид, чолов'яга написав передсмертну записку, в якій вибачається перед близькими, та пише про те, що втратив все в житті. Ще в притомному стані хлопця на швидкі відвезли до лікарні. Наразі його стан невідомий. Ведуться слідчі дії. Поліція ніяких коментарів не дає. Євгеній Чайка, Максим Шеремет спеціально для капитіві.